Тебе уже пора жениться, понимаешь? Ты уже жениться должен, понимаешь? Ты взрослый человек, ты должен создать семью, понимаешь? А зачем создать семью? Не хочу. Как это не хочу? Ты должен жениться, как каждый мужчина. Скоро у тебя свадьба. Не хочу свадьбу. Не хочу. Некрасиво говоришь, не хочу свадьбу. Ты же мужчина, ты должен жениться. У тебя будет жена красавица. Будешь ее обнимать, будешь целовать. О, как хорошо, небесная радость. Не хочу, не хочу, не хочу. Ты неправильно объясняешь. Вот сейчас я ему все объясню. Посмотри, мой маленький, что мамочка тебе принесла. На, вот попробуй, красивый ты мой. Ну, вставай, вставай, ты мой хороший, на. Вот послушай, что я тебе скажу. Девушки тебя обижают, над тобой смеются, обзывают тебя. А теперь ты женатым станешь. А со своей собственной женой все, что тебе хочется, можешь сделать, мой золотой. Ругай, бей, за косу по полу таскай. Ну, как нравится. Хорошо, буду жениться. Ах ты мой умненький. Ну, что я тебе говорила, а? Ничего, ничего, женится поумней. А ты на мне женился поумнее?